Шел день шестой особенной недели, когда Адам впервые видел мир. Закатом третьим небеса аллеи, и в узах несказанно сладок был. Природа повелителя встречала, у ног Адама плавно тек Евфрат. Смоковница плоды ему вручала, и роза источала аромат. Пел сводный хор планеты первозданной, а царство птиц солировал скворец. Цветы в почении чашечки склонили, окончил гениальный труд творец. Адам Малик не знал еще притворства, и сердце стук безгрешно ровен был. Смотрел он прямо, искренне и просто, руки Творца косения не забыл. Прекрасен был и чист венец творения, и образ Божий ясно сердце жил. Я верю, первые стихотворения в саду Едема человек сложил. Я верю, человек творение Бога, жизнь драгоценный, уникальный дар. И нет под небом счастья я иного, как с Богом находиться там всегда.